ту ночь ливень застилал мир серой пеленой. Я сидел в полутемной комнате, сжимая потрепанный учебник физики, и ждал репетитора, по словам отца, лучшего в Новограде. К тому моменту я уже провалил 2 контрольных. Буквы расплывались перед глазами, а отец все чаще отворачивался, не желая обсуждать мои неудачи. Мать твердила, что образование – наш единственный шанс выбраться из нищеты. Я же чувствовал лишь усталость и стыд. И вот появилась она, госпожа Лейла, женщина лет 35 в скромном сером костюме. Ее аккуратно убранные волосы и внимательный взгляд будто скрывали целую библиотеку невысказанных историй. Она улыбнулась мне так, словно действительно видела меня, не двоечника, не разочарования, а человека. С того дня Лейла приходила каждый вечер в 19 часов ровно. В отличие от других учителей, она не раздражалась, когда я ошибался. «Сделай вдох и попробуй снова», — говорила она мягким, почти песенным голосом. Постепенно я стал ждать этих занятий. Заметил ее привычки, как она поправляла прядь волос, объясняя сложное, как загорались ее глаза при моем успехе, как в воздухе витал легкий аромат лаванда. Но однажды я заметил тень грусти в ее взгляде. После урока она подолгу смотрела в окно, а улыбка становилась натянутой. Когда я спросил, все ли в порядке, она лишь ответила: «Некоторые уроки жизни не впишешь в тетрадь». Спустя месяцы мои оценки улучшились. Родители ликовали. За ужином мать рассказала, что Лейла потеряла мужа в аварии и осталась одна. Преподавание стало ее спасением. Однажды вечером ее рука дрогнула, когда она писала на доске. «Просто устала», — сказала она, выключая лампу. В темноте ее голос звучал особенно проникновенно. «Ты освоил формулы и логику. Но жизнь задаст вопросы сложнее. Научись слышать то, что люди не говорят». Тогда она поделилась своей историей, о любви со школьных лет, о мечтах о детях, о той самой дождливой ночи, что все изменило. С тех пор она избегала праздников, находя утешение лишь в преподавании. После того разговора все изменилось. Мы стали не просто учителем и учеником, мы стали друзьями. Она учила меня не только физике, но и терпению, стойкости, умению находить свет в темноте. Когда я сдал выпускные экзамены, ее дом оказался пуст. Она уехала, не оставив адреса. Годы спустя, уже работая в другом городе, я получил от нее звонок. Она преподавала в сельской школе, болела, но была счастлива. Обещал навестить, но жизнь помешала. А потом пришло письмо от адвоката. Лейла скончалась. В посылке лежали ее любимая ручка и записка. «Ты научился слушать. Не останавливайся». Я стал учителем, и когда вижу растерянного ученика, гашу свет и говорю: обратите внимание, потому что настоящие уроки не о формулах, они о сердцах. Каждый дождь напоминает мне о ней, женщине, которая в одну ненастную ночь не закончила урок, а начала тот, что длится всю жизнь.